Многие мечтают переехать в свой дом на природе, но мало кто представляет оборотную сторону медали такого шага. И я сейчас не о том, что стройка может затянуться, это достаточно много денег. Я о том, что в городе очень легко убегать от себя. Много информационного шума, магазины со всякими вредняшками, вкусняшками рядом. На природе все не так. Ты встретишься с собой неизбежно. И сначала это будут не розовые единороги. Сначала это будет достаточно много боли, дискомфорта. Ты узнаешь о том, кто ты на самом деле. И сначала тебе это не понравится, потому что ты просто не знаешь себя.